Свинка Пеппа. Я свинка Пеппа. А это мой младший братик Джордж. Это мама свинья. А это папа свин. Свинка Пеппа. Кашель Педро. Сегодня учебный день. У Пеппы и ее друзей урок музыки. У Поли была кукла. Простите, мадам Газель. Ну вот, у Педро кашель. Ничего, я позвоню доктору Медведю. Доктор Медведь слушает. Алло, доктор, это мадам Газель. Ребенок заболел. Не волнуйтесь, я сейчас же приеду. В чем же у вас проблема? У меня кашель. Вижу. У тебя першит в горле или кашель грудной? Я не знаю, но он вот такой. И когда ты начал кашлять? Когда мадам Газель стала петь. Ничего серьезного. Но кашель Педро может быть заразным. А что это значит, заразный? Когда один кашляет, иногда другие тоже начинают кашлять. Мне нужно лекарство. Всего одна ложка. Боюсь, что оно не очень вкусное. Фу! Как старый ботинок, полный джема. Спасибо, доктор Медведь. До свидания. Так я и думал. Кашель у Педро заразный. Пес Дэнни и овечка Сьюзи заразились кашлем от Педро. Открой рот. Фу! Как будто йогурт со вкусом ковра. Фу! У него вкус цветов. Молодцы. Вы хорошо принимали лекарства. А вы когда-нибудь болеете, доктор Медведь? Нет, Пеппа, я не болею. Я каждый день съедаю яблоко. До свидания. Пора домой. И за детьми приехали родители. Мама, папа, а у меня кашель. К нам приезжал доктор Медведь и лечил нас. Он дал нам невкусное лекарство. Мадам Газель, теперь вы споете песню? Конечно, Пеппа. У Поли была кукла. Ну вот, все взрослые заразились кашлем от Педро. Доктор Медведь слушает. Это свинка Пеппа. Все взрослые заболели. Не волнуйся, Пеппа, я уже еду. Здравствуйте. Заразились кашлем от Педро? Хорошо. Встаньте в ряд и откройте рот. Фу. Как заварной крем со старыми носками. Спасибо, что вы лечите нас, доктор Медведь. А кто лечит вас, когда вы болеете? Меня никто не лечит. Я никогда не болею. Ну вот, доктор Медведь заразился кашлем Педро. Не волнуйтесь. До свидания. До свидания. Бедный доктор Медведь. Он заболел, и о нем некому позаботиться. Кто это может быть? Здравствуйте. Мы пришли позаботиться о вас. Вот вам фрукты. И подушки. А вот ваше лекарство. Фу! Как будто заварные носки со вкусом джемового йогурта. А вот песня, чтобы вам стало лучше. Продюсер Фил Дэвис, авторы сценария и режиссеры Марк Бейкер и Невил Астли. Добрый доктор к нам скорее